Я слышу стук извне. Там бродят антиподы, и в страшной глубине бессонные народы все топчется кругом. И здесь, превозногая их топот, целый дом стоит, страна родная, не вытопчет ли нас, подбрасывая муки свои. И всякий раз я повторяю звуки для заклинания сфер земли столь нелюдимой. О, бедный Люцифер, сойди под свод родимый и успокой их всех. Они, твои печали, затянут вон их грех, и будет все в начале.